Здравствуйте. У эфіры Пячонкін Николай Михайлович з Нижнежопинска, знаменитый блогер. Ой, что хочу сказать. Какие у нас люди. Сейчас развелось очень много людей, которые другим делают это, как это называется. Вот завсёды забываю вот эти иностранные слова. Собаки лают, лайфхаки делают другим всегда. Ну это, если кто-то что-то придумал интересное, там, чтобы легче было, чтобы там помогать, там что-то такое. Вот я на эти лайфхаки рассказываю. Я тоже хочу рассказать лайфхак из нашего психоневрологичного диспансера. Это наш главврач Евген Кузьмич придумал, кому-то. Очень есть люди, которые мешают другим спать. И они очень храпут сильно. И знаете, так храпут, что люди до утры не спят, до утры. А утром они говорят, я не знаю, я не понимал, что я храпу. Так вот, Евген Кузьмич придумал, как отучить человека храпеть. Навсегда научить. Надо, значит, ночью. Вот когда я так, в общем, там 2 часа ночи, 3, тихонечко на цыпках так подойти до его. И так за плечо его так тихонечко, ну как не напугался, да. Значит так, потрасти и колено глаза откроет. Надо ему так тихо, ласково сказать: не храпи, бляха-муха, не храпи, блядь, муха, убью на. И все. Знаете, больше храпеть не будем никогда. Вот, только потом надо это кальсоны застирать. Ну и к врачу отправить, как заякаться перестал. И все. Вот такие лайфхак как не храпить больше. Так что, как я говорю, пользуйтесь. Это я ще говорю, и не благодарите. Ось такие у нас люди.